Про найголовніше за 28 серпня поговоримо з Романом Світаном. Пане Романе, добрий вечір, раді вас бачити. Вечір добрий, бажаю всім здоров'я, пане Романе. Перед тим, як почати нашу з вами розмову, ми традиційно тут звертаємося спочатку до нашої з вами аудиторії, до тих, хто вдивиться просто зараз. цей стрім, або подивиться пізніше, вже в записі. Просто зараз поставте лайк, направте, якщо не сподобається в кінці. Традиційно забирайте. Також напишіть прямо зараз коментар. Ваше місто, ваша країна. Звідки ви нас дивитесь, Знаємо, що вас дуже багато. І також підпишіться на цей ютуб-канал, тому що так, ті меседжі, які ми зараз будемо обговорювати, їх почують якомога більше людей. А в період інформаційної війни це точно важливо. Пане Романе, почнемо з хороших новин про те, що українські сили оборони збили російський штурмовик су 25 п'ять. Відповідно, відовтолеграм оприлюднила войне підрозділу протиповітряно протиповітряної оборони 28 восьмої окремої шторму, окремої бригади. Знаєте, як там кажуть на Росії деякі блогери вічного польоту, там браття, і е, зазначається, що доля екіпажу поки невідома, Проте ми знаємо, що однією проблемою для нашої піхоти точно менше. Що вже вам відомо про це збиття про цей загальний літак? І загально хотілось би почути вашу аналітику стосовно льотного і авіаційного ресурсу на Росії. Скільки в них е, от саме таких літаків залишилося? Больше сотни Су-25 точно у них есть на боевом дежурстве. Их-то всего больше, понятно, просто им, им уже э, больше 40 лет, э, потому часть из них стоит на приколе в режиме «Авроры» под разборку, но основная часть, чуть больше сотни самолетов, выполняет боевые задачи. Э, примерно сотня Су-30, сотня Су-34 и примерно сотня Су-35, в зависимости от... Э, боевого применения и выдачи боевого распоряжения. То есть э, немало, немало количества до сих пор. А вот то, что мы сбиваем, это, с одной стороны, особенно с ПЗРК, переносных зенитно-ракетных комплексов, дальность которых работает до 5 километров. Это говорит о том, что россияне у нас практически по головам ходят на Восточном фронте, именно самолеты подходят на дальность уничтожения пененосного синитно-ракетного комплекса, это значит, выходят на линию боевого соприкосновения, а то еще и пересекают ее, выполняя боевые задачи. То есть это говорит о серьезном давлении с возду воздушной компонентой российской армии на наши позиции. Но молодцы, молодцы ребята отработали, сложно сбить, в принципе, ПЗРК любого уровня, хоть Игла, хоть Ингер, у нас несколько где-то до десятка примерно модификаций есть разного количества переносных зенитно-ракетных комплексов разного уровня. Страны Скандинавского полуострова нам передавали, Европа передавала в том числе центральная и Британия много большое количество переносных зенитно-ракетных комплексов но у них очень малое время на срабатывание. У россияне, и мы сейчас видим по видео этому, ходят на предельно малых высотах. Значит, время на прицеливание очень маленькое. Там некоторые механизмы есть, запуска самих систем, которые не успевают просто отработать до устойчивого захвата. Системы в основном тепловые, то есть тепловые головки самонаведения, инфракрасные которые иногда отрабатывают по тепловым ловушкам, которые отстреливают Су-25. То есть сложно попасть, но возможно. Тем не менее, вот очередная машина уничтожена или повреждена, повреждена, это как минимум, но действительно нет пока информации по экипажу, хотя и нет информации по взлету поисково-спасательного вертолета. То есть ПСС, вертушки ПСС там не было видно. Может быть, там с экипажем какие-то проблемы. Пане Романе, до наступного що Росія може здійснити спробу контрнаступу в Курській області, агресор хоче повернути під контроль свої території. Про це заявив заступник директора ЦРУ Девід Коін. На вашу думку, наскільки це зараз можливо? Чи здатна Росія, враховуючи свій ресурс людський, не тільки здійснити спробу контрнаступу на Курщині? Ну, однозначно. Дело в том, что у россиян есть достаточное количество войск, чтобы остановить продвижение наших войск в районе Курска и даже вернуть обратно, то есть практически заставить нас отойти на стартовые позиции за границу. Это есть такая возможность. У россиян около полумиллионной армии сейчас находится на нашей территории – выполняет боевые задачи, ну, где-то половина, так это точно, имеется в виду полностью, завязано в выполнении боевых задач на линии фронта. Потому россияне могут, сняв где-то около 50 тысяч террористов российских, перебросив их на Курщину, развернуть некоторые, ну, первых, оборонную, оборонительные операции, а если усилят еще где-то тысяч 10-20, то есть до 70 Подымут, то в принципе могут и контрнаступательные действия провести и в принципе выдавить нас обратно за, за линию границы. Но это и есть еще одна из наших основных задач. А они взять эти 70 тысяч, 50-70 тысяч могут только с восточного направления, остановив наступательные действия, допустим, там на Покровск, на торец или на Часовьярк. Это, это, как раз, если мы, у нам удастся выполнить, то есть выдавить россиян на принятие этого решения, это будет вторая наша победа. Первая победа — это разгром российской группировки, которая угрожала суммам. И эта задача выполнена, она отлично. Потому сейчас все зависит от принятия решения российским руководством. Пока оно не торопится. Пока из тех 30 примерно тысяч россиян, которые расположены, в районе Курской области, которую россияне пытались собрать. Половина только снята с Восточного флота, половину они собрали с разных весей Российской Федерации, начиная от Калининградской области, заканчивая Тихоокеанским флотом. То есть все 10 тысяч километров России были задействованы в сборе этих, этой сборной солян. Пока у них не получается остановить наше движение, идет продвижение по разным направлениям, там где-то в 3-4 направления, которые сейчас используются нашими войсками по расширению этого Курского плантарма. От, якраз пане Романе, про це давайте більш детально поговоримо. Буква буквально вчора ми з вами говорили, що збройні сили намагаються перервати кордон з Білською областю та відкрити ще один фактично фронт та фланг. На вашу думку, от взагалі, що зараз відбувається в контексті Білгородської області, на вашу думку, чи вдасться збройним Силам України з такою ж динамікою рухатися і на білгородському напрямку? Ну, там нет, так быстро не получится. Почему? Потому что там все-таки группировка россиян тоже около 30, может быть, 40 тысяч развернута. Но она в боевых порядках, она зашла на нашу территорию, ведутся боевые действия. Причем эта группа, она была собрана под определенную наступательную задачу. И с ней сложнее намного справиться, чем с той группой, которую мы рассеяли в районе Суджи. И до сих пор россияне ее собрать не могут по этим посадкам. С, на белгородской территории сложнее, однозначно сложнее, но тем не менее сейчас началось движение действительно чуть западнее этого российского вклинения в сторону Харькова под Липцы, чуть западнее началось на наши действия по заходу на белгородскую территорию. Пока это еще там может быть какие-то километры, полтора, два, три километра, под контролем, может быть, до двух-трех населенных пунктов российских взято под контроль. Но это начало. И до начала называется. То есть взломали линию обороны россиян. И дальнейшее принятие решения, опять все зависит от нашего руководства, от наличия сил, средств, поэтому по этому направлению и от вообще задумки главкома. Дело в том, что одно дело, допустим, работать по Белгородчине рядом с боевыми действиями, то есть с двумя плацдармами в районе Липтов и в районе Волчанска. А другое дело, допустим, заходить на Белгородщину с восточной, западной границы, если от Белгородчины, восточной границы северо-восточной Харьковщины или юго-восточной Сум. Это там разные, есть, могут быть разные направления начиная от и заканчивая там траверзом той же Ахтыр. Это тоже возможно. И там движение может быть просто быстрее. Просто я так понимаю, что дали возможность, россияне, можно так сказать, дали возможность нашим войскам прорвать на определенном участке линию обороны. Пока только начало этой операции белгородской, но она может быть намного, кстати, масштабнее, чем даже курская операция, почему? Потому что все-таки задачу надо будет выполнить, зайти в тыл российским группировкам, которые сейчас находятся на территории Украины в этом на Харьковщине, в этом районе под Липцами и под Волчанском, зайти в тыл и создать определенную зону безопасности для Харькова. А для этого надо подойти чуть ли не к Белгороду. То есть нам по большому счету надо держать примерно 50-70 километров от Харькова такой линии. Оборони лінії безпечності в залежності від можливості, що напрямую залежить, во перше від наших налічів у нас сил средств і від рішення російського командування, яке поки що зайнято восточним фронтом. Шановні глядачі. Свою думку ви можете писати під і трансляцією будь ласка, нам можлива і ваша думка, що думаєте ви з цього приводу і не тільки, якщо у вас є запитання до пана Романа, ви можете їх поставити. Мы все читаємо, все бачимо. На минулій трансляції було дуже багато коментарів від вас. Я хочу процитувати, що ви писали. Перше дякую Роману Світану за розумні слова. Харків дивлюсь, підтримує пана Романа. Дивимося і слухаємо вас. з Кракова кожного мого ранку. Дивлюся, хоч різниця у часі 7 годин. Канада, слава Збройним силам України. Добрий вечір, Херсон на зв'язку. Також з Познані пошуть з Миколаєва з Італії. Велика географія. Подяка вам, велика шановні глядачі, що ви нас дивитеся. Не забувайте і підтримувати закордонну сили оборони України, пан Романе. До наступного, що польські збройні сили не можуть збивати російські ракети або дрони над польською територією. Сьогодні з'явився новий аргумент. Причина, чому Дональд Туск сказав, тому що важко одразу визначити, чи не цивільний це об'єкт. Ми вчора з вами говорили про те, що погана погода, нібито завадила збити шахет, який залетів на польську територію. Сьогодні ми бачимо ось. Таке виправдання, невиправдання. Як сприймаєте ви ці слова, і як можна не визначити, чи це цивільний об'єкт, чи це не цивільний, залітає на територію тієї чи іншої країни? Ваша думка? Ну немножко смішно поки вот, смотриться ці вот, атмаски, і польських воєнних в тому числі. Они лучше мовчали. Ну вот не нужно отмазываться. Мы приняли решение, работайте. Не хотите работать, отмазываться не надо. Мы же прекрасно понимаем. А человек, который хочет сделать работу, он ищет средства, которые, который не хочет ее делать, он ищет причин. Ну вот эти причины, которые пытаются натянуть сову на глобус наши польские товарищи, их бы лучше не озвучил, потому что они смешно смотрятся и сами уже. Поляки смешно смотрятся в, это, в этом контексте. Мы понимаем проблему, то есть, а тем более перед нами не надо оправдываться. Мы понимаем вашу проблему в этом смысле. Вы наши соседи, наши друзья, но у вас в военном отношении есть свои приоритеты и, естественно, свое командование. Не всегда оно польское самое интересное. Почему ваше это все-таки блок? А НАТО – это 32 страны, которые принимают решения иногда сообща о работе или не работе, но и давлеет над этим всем белый дом, которым сейчас руководит дедушка Байден. И пока он не уйдет, я думаю, там немножко будут неадекватные команды или пожелания, по крайней мере. Подождем несколько месяцев. Уже третий год. Ждем, я думаю, несколько месяцев после, до ухода этой команды. Никаких таких реальных действий наши соседи проводить не будут. Ну а уже после ухода, после захода новой команды, после ухода Байдена, после захода новой команды, может, может быть, пропадут те договоренности, которые есть между Байденовской командой и Москвой по неучастию, прямому неучастию, допустим, в некоторых боевых действиях, даже для защиты своей территории. Мы же видим прекрасно российские дроны. Российская ракета в 1922 году, Х-55, вообще прошелестела по всей Польше, чуть не долетев до Германии. И никто на нее не обратил внимания. Это говорит о невозможности или неготовности к действиям натовских структур по защите даже своей территории. Потому что здесь надо полякам больше смотреть, конечно. А именно с, это, с, этого, с этой стороны. Вы же свою территорию защищаете. Защищать должны. А неважно вам, какой на вас, в конце концов, нападает объект. Гражданский он, военный или еще какой-то. Если он может принести беду вашим гражданам, вы должны его уничтожить до того, как он принесет беду. Похоронили двух поляков в прошлом году. Помните, да, этот, этот случай? Ну, так лучше б ви збили ракету, і паля, які би були бы живі, их родственники сказали б вам за це спасибо. А так, самі розумієте, чим це буде як мінімум, гибелью двох людей. Пане Романе. Також у нас є точно хороші новини, які вартують окремого лайку від наших глядачів про те, що сьогодні на радянській ДРС сталася пожежа, і, за словами очевидців. Передував цій пожежі вибух, о, і тут треба додати, що Рязанська Грес за даними за даними відкритих джерел займає шосту позицію в списку найпотужніших теплоелектростанцій Росії в європейській частині РФ. Вона там поступається лише там о, одні з інших грес. То питання, пан Романе, до вас що це може бути, от враховуючи. Напередодні заяву сильського про те, що на відповідь обстріл, який був напередодні, буде точно відповідь, буде помста. Як ви думаєте, що це могло бути, і наскільки для росіян ця от рязанська Грес вона все таки є важливою? ну ГРЕС – це гідроелектростанція. теплова – це тест. теплова електростанція. це Гідроелектростанція, яка виконує задачу генерации действительно одна из крупных. И, естественно, она является такой легальной военной целью, особенно после ударов по нашим киевским ГРЭС. Мы же это видели прекрасно. Зеркальные удары они будут наноситься разными механизмами, начиная от беспилотников, заканчивая ракетами, группами и местным сопротивлением, которое также на прямой связи с, нашим, с нашей разведкой. Поэтому, я думаю, Любой из этих механизмов, который был задействован в уничтожении этого оборудования, он приемлем и он будет запускаться. А главное — масштабирование. Это только начало. Это только начало тех действий, которые приведут на наших спецслужб, наших вооруженных сил Украины, наших, можно сказать, товарищей уже по выполнению задачи развала Российской империи. Развалить Российскую империю можно только изнутри экономическими методами то есть остановил их, ее экономику, не дал возможности производить электроэнергию, металл, боеприпасы, нефть перерабатывать, то есть там много разных механизмов, как экономику России вырубить. Один из механизмов уничтожения энергетики. То есть не так просто россияне приняли для себя решение уничтожить нашу энергетику, да, опустив практически на ноль наше производство всего и вся. Ну, та это же зеркальный метод. Режим бумеранга, эффект, вернее, закон бумеранга никто не отменял. Потому сейчас, теперь, приготовится российская энергетика. Через нее мы будем воздействовать на российскую экономику. Пане Романе, также россияне боятся, конечно, и за незаконно сбудованный Крымский З'явилася інформація, информация, что российские оккупанты, управляемые... Захистити цей міст від українських ударів, очевидно, перекинули туди самохідний зенітний ракетний комплекс «Панцер С-1». На супутникових фото він фіксується щонайменше місяць. Про це 28 серпня повідомив телеграм-канал Кримський Вітер. Також було опубліковано серію супутникових фото Карчинського мосту, на яких видно, ось ми бачимо російський панцер. Пане Романе, на вашу думку, розміщення такого зенітно-ракетного комплексу чи допоможе росіянам частково прикрити міст? І от ми бачимо це розташування цього комплексу. Наскільки це може бути ефективним? Ну, це хороший комплекс точки зріння виконаної задачі дійсно, російські спеціалісти потрудились на славу в цьому смислі, тобто отримали довольда доволі таки успішний. армейский зенитно-ракетный, зенитно-ракетно-пушечный комплекс. То есть у них еще и э, там две пушки, которые отрабатывают на дальности до 4 километров на цели, которые прорвались через заслон ракет. 12 ракет, которые работают на 18-20 километров. Хоро хороший локатор, ну, естественно, пушки, которые также отрабатывают. То есть это такой, э, можно сказать, симбиоз того же гепарда, если так, с наших, и Бука, допустим, если наши комплексы сравнивать. Неплохая машина, но у нее есть свои отрицательные стороны, которые мы используем. У нее есть определенный коэффициент пресечения, у нее довольно-таки небольшая небольшой процент уничтожения цели одной ракеты, то есть как минимум две ракеты на одну цель. По большому счету, если будет идти больше 10 целей, этот комплекс может 10 целей сбить, но больше 10 он пропустит. И, в принципе, одна из целей может его уничтожить. Именно на это и будет рассчитано противодействие этому комплексу. То есть будет отправлено достаточно серьезное количество беспилотников сначала, которые потушат этот комплекс, а дальше уже пойдут ракеты по уничтожению самого Массачусетса. Ож, пане Романе, з'являється в західній пресі інформація про те, що Велика Британія підтримує те, що Україна використовує ракети штом Шедол для нанесення ударів по території тимчасової Росії. Проте, нібито через розбіжності зі сполученими штатами Америки, Лондон утримується від публічних закликів до їх застосування в рамках ураження військових об'єктів Росії. Про це от пише за телеграф. А чи дійсно на вашу думку Великобританія підтримує те, що Україна використовує ці ракети? І чи дійсно є певні розбіжності? І на вашу думку. Хотілося б, по перше почути вашу аналітику. І чи дійсно все-таки через те, що Сполучені Штати Америки вони проти, і Лондон відкрито не виступає, про те, що підтримати е, нанесення ударів по території Росії? Ну, вряд ли Соединенные Штати Америки против того, чтобы использовать любое вооружение на максимальні радіуси его действий, а это противо адміністрации Байк. потому когда идет в информационном потоке там сша за сша против немножко все не так народ америки со своих карманов оплачивает эти допустим атакамсы британцы оплачивают storm shadow французы оплачивают калпы и вряд ли они так сказать ограничивают их действия ограничивают действия политики и вот пока на данный момент американские политики, которые руководят этим процессом, которые оседлали Белый дом, еще им сидеть несколько месяцев, они из-за, скорее всего, тех договоренностей, которые у них есть с Путиным, они работают на Путина на данный момент. Не дают возможности уничтожить российскую авиацию, российские военные объекты на определенных дальностях на российской территории. Причем дают возможность им оттуда уйти. Сейчас действительно больше, по примерно 90% авиации уже россияне успели перебазировать за эти месяцы, которые дали им американцы э, отработать. Перебазировать и спрятать от ударов э, тех же атакамцев американских, и скалпу, э, фра и французских и британских. То есть дали возможность спасти российскую авиацию. Потому я думаю... Пока Байден не уйдет и вся эта команда Салливанов, Бернсов, Обамовская пока эта клика Свора не уйдет из от, от принятия решений. И даст Бог новый президент, которого выберет американский народ, но он не будет участником этих позорных для, для самой Америки тоже договоренностей, потому что как раз это уже позор этот на всю Америку ложит. Хотя Америка как раз не участвует в принятии решений, потому что позор этот генерирует как раз вот эта американо вернее, Обама-Байденовская компашка. Я думаю, через несколько месяцев, когда она уйдет, будут другие уже условия, и вряд ли в них будут принимать участие та же Британия, та же Франция. Я думаю, получим мы к концу года мы получим разрешение на использование всего и вся. Только тут вопрос в чем? К этому времени россияне ничего не оставят на дальностях 300 километров. Вот это же тоже проблема. Потому что нам, нам разрешат работать, и только не по чем будет работать. Пане Романе, ну, дійсно, зазначали, що Росія відвела 90%, вже 90% своїх літаків за межі радіусу дії далекобайних ракет «Атакамс». про це «The Wall Street Journal» писало. Тому ми бачимо, що російські окупанти також реагують на ту чи іншу інформацію і намагаються так всі все те, що може підлягати під удар, відтасувати набагато далі за радіус дії. Пане Романе до. То, що відбувається на полі бою, російські окупанти намагаються атакувати місто Вугледар Донецької області з флангів. Як повідомляє Моніторинговий проект Deep State, який відстежує актуальну ситуацію на фронті? Останніми днями ворог активізувався на двох ділянках в Гулдарську напрямку: це західніше шозахідні Павлівки та біля водяного. Чи мають на вашу думку зараз там росіяни? сили обійти вугледар і взяти його в кільце, як зазначають аналітики в проєкті Deep State. Ну, Вгольдарська групуванняна вона, вона вибрала дуже хороші рубежі для оборони, саме для оборони, то есть это такой серьёзный плацдарм, который россияне пытаются сковернути уже третий год, не получается. То есть там действительно те е оперативного рівня Оперативного звена они э, расположили и выполнили серьезные фортификационные задачи, э, почему Россия не вскрыть его и не могут. И в лоб, и в полбу не получается никак. Э, сейчас пытаются его обойти, э, угольдарское направление, но достаточно э, наши ребята то есть сопротивляются достаточно э, уверенно. И я, я не думаю, что у них это получится, пока они не выйдут на, э, и не перережут основные линии снабжения угледарского у Викторского гарнизона в районе Покровска. А именно этим они сейчас занимаются. Почему россияне сейчас, можно сказать, не то что там отвернули от Покровска, но развернулись, по крайней мере, на юг, уже с севера на юг в сторону, в том числе и Угледара. Сейчас они пытаются идти там в район Селидова, ну а дальше это как раз вот попытка. Уже они практически перерезали дорогу. А на Карловку с Покровска дальше будут пытаться перерезать снабжение Кураховского гарнизона, а следующий — Я думаю, это только пытаются они сейчас не то, чтобы окружить, а, по крайней мере, увеличить боевое, боевое, количество боевых столкновений на этом направлении, чтобы засушить наши склады, армейские склады, которые есть оборудование и техники, и боеприпасов, которые есть на Угледарском направлении. Пане Романе, ми щиро дякуємо вам за цю змістовну розмову. Дякую за вашу прекрасну аналітику. Дякуємо і за ваші позитивні прогнози. Да, Роман Світан, льотчик, інструктор плакунок запасу української армії, традиційно відповідав на найголовніше питання цього дня. Сьогодні зведення у нас за 28 серпня. З вами був Дослав Соловйов, Ольга Білан. Прямо зараз поставте цьому відео лайк. Також напишіть коментар. Ваше місто, ваша країна, звідки ви нас дивитесь. Це дуже важливо написати прямо зараз. Також пишіть свої думки щодо тих подій, які ми обговорювали, чи погоджуєтеся ви чи ні. Це теж цікаво. Підпишіться на цей топ канал та побачимось в ефірі на 24-му.